Привет. С вами сегодня я, Катя, и сегодня я вам покажу покупки, которые я купляла за последний месяц. То есть з грудня на січень. Січень буде через два дня, то есть коли буде Новий рік. Я цьому дуже рада. Ну, ми, наверное, сейчас приступим к моим покупкам. Я для начала наша моя маленька сестричка попросила щоб я купила якусь коронку или диадемку. Так, я, короче, купила диадемку. Сейчас я її вам покажу. Е, ця вот така діадема. Вона мені понравилась. І потом я, короче, йшла по магазину і наткнулась на цю суперскую типу, корону. Я її сразу купила, вона була не дуже дорога, що то там гривень 10. Ну, на 10. Я не помню сколько, але вона була не дуже дорога. І Маша цьому просто обрадувалася. Так, по наступного. Потом я купила, я побачила ці духи. Я вирішила їх понюхати. Вони... Пахнут дуже вкусно, даже не знаю, они такие как, как раз на зиму, такие зимние, знаете, вот такие вот. И к ним шла такая коробочка с кабельками. Так, потом, э, потом я купила себе такого морячка. На лето то, что надо. Он как раз был в акции, что-то там 5 гривен вроде бы. Потом я купила два милейших зайчика. Мне не так понравилось. Такие, ну, куда вы идете на У одного из них уже успела отвалиться от, от ухо. Ну, ладно, это не важно. Потом я купила себе дейсик. На самом деле, это гарниер тут больше 48 часов. На самом деле нет. Часа два не больше. Правда, они пахнут очень вкусно. Да, вкусно пахнет, но без выхода. Только два часа. Не 48. Потом я купила шампунь, который я просто в восторге. Пивная, но она так пахнет вкусно. Карамелью шарили ну блин ну она такая прикольная, Сто просто... рецепт рецептов красоты если вы ее увидите сразу купляйте честно говорю она прикольная она почти всем из моей семьи нравится кроме мамы мама просто волосы не такие мама они просто души такие ну короче она маме не нравится и больше нравится чистая линия но я чистую линию так. А так всем нравится и моей сестре старшей, и младшей сестре, и мне, и папе, и дедушке, и бабушке. Всем нравится эта шампунь. Она просто великолепна. Потом я купила себе смывку для ногтей М -м -м. с экстрактом вишни. Она, кстати, реально пахнет вишней и дуже хорошо смывает ногти. Очень хорошо. Вот так вот, вот я так вот. Пим. І все, і вже нема, ну практично нема лака. На душу. Потом я купляла собі лак для волос від VeraFlex. і фіксація і так само я купила собі пінку для волос. Верофлекс. упруга фіксація тоже. Також ж я купляла таку, ну, мілоч, там, лак, карандаш таке. Самый обычный карандаш. Самый обычный черный карандаш. Вот так вот он малюет. Ну, просто его надо уже подстрить, если черный такой толстый. Потом самый обычную гигиеничную помаду. Это дуже вкусно пахнет яблоком. И хорошо защищая от ну, короче, хорошо защищает от мороза. И, наконец-то, наши, наши лаки. Я купила только, только два. Это такой коралловый и коричневый.